Тема спецконфіскації це одна із тем, яка пов'язана із все таки запровадженням безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом. Так чи інакше, тема важлива є можливість повернути до України гроші, які були у неї фактично вкрадені. Ми всі знаємо про кого йде мова. І я думаю, що ця тема заслуговує окремого обговорення з нами на зв'язку. Просто зараз Сергій Висоцький, народний депутат України. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку. На темі цього закону зараз дуже люблять спекулювати і всіляко маніпулювати громадською думкою. А чи дійсно такий страшний чорт, як його малюють? Цей закон загалом ставить під питання захист прав власності, простих людей в тому числі? Ну, смотрите, там достаточно длинна історія з цим законом, і вона немножко смішна по отношенню к ситуації там вчорашнього позавчорашнього дня. Uh -huh. когда парламент, наши коллеги абсолютно отказываются из других фракций даже ставить его в э, повестку дня парламента. То есть даже он, он же не рассматривался еще даже по сути. В первом чтении это была uh -huh. просто попытка внести его в повестку дня. То есть когда первично, изначально, этот закон именно понимает, что может поставить, э, ну, есть некоторые нюансы, которые могут расширить право применения этого закона на, на широких рук лиц. Этот закон был именным. То есть там перечислялось около, по-моему, 20 фамилий. Янукович, Саша Янукович, томатолог. клименки Арбузов, Иванющенко, ну все вот эти бандиты. Вот. Он был именным и он касался исключительно конечного перечня лиц. То есть топ-верхушки режима Януковича. Вот. А это было еще месяц с чем-то пару месяцев назад. Когда это, этот закон внесли, поднялась истерика у наших некоторых коллег, как это так, это э, экспроприации, так нельзя, закон не должен быть именным, ну и так далее. Закон изменили, убрали отсюда фамилии, и э, он стал универсальным. А таких же самых людей, которые устраивали эту истерику, так сказать, что это какие-то проскрипции просто древнеримские и так далее. Мы сейчас слышим, что как это так. Э, которые будут применяться не только к режиму Януковича, нужно обязательно внести два фамилии. Примерно от того же круга лиц. То есть, фактически, сначала претензия была в том, что там были фамилии, и он касался только деятелей режима Януковича, угу. то верхушки Когда эти фамилии убрали не по нашему желанию, не по желанию Народного фронта, а по настоянию других фракций, эти же фракции поднимают скандал о том, что там нет фамилии режима Януковича. Ну... Так, или иначе, с вашей даже ответственностью, понятно, что нардепам в большинстве как не хочется браться за этот закон. Почему? Народные депутаты боятся закону про спецконфискацию на вашу думку. Ну, смотрите, я говорил с другими коллегами из других фракций, которые то голосуют, то не голосуют. Нет, значит, что он может быть не идеален, там есть достаточно рациональные, э, рациональные замечания. Но вопрос в том, что нужно его внести в парламент, чтобы его доработать. Это нормальная процедура. Нужно хотя бы перенести его на площадку парламента. Если есть желание по-настоящему конфисковать эти активы на фоне пассивности Генеральной прокуратуры, на фоне продажности судебной системы. Ну, вот. Но почему? Ну мы, как бы, знаю, есть прекрасное понимание того, что круг людей определенно защищает активы Януковича. Мы столкнулись с этим, ну, мы, допустим, там с коллегами, с Андреем Левусом с нашими движениями какими-то против Ванющенко мы столкнулись с тем, что очень достаточно много большое количество политиков в том числе и в коалиции они э, ну, превратили защиту актива в Януковича и в данном случае Ванющенко допустим просто в бизнес ну вот они сидят как курица на насесте на протекции этих активов получают какую-то за это долю и так далее поэтому я как бы не хотелось бы называть все фамилии, потому что свечку не держал, как говорится, по активам всех беглецов. Но то, что за последние два года защита этих денег, этих, этого бизнеса, этих схем превратилась в доходный бизнес, это тоже правда. И, конечно же, если все эти активы будут конфискованы и денежные активы, и впоследствии бизнес, как я надеюсь, этих людей, которые убежали в Москву, а почему-то их схема работает, будут конфискованы в интересах государства, то... Просто бізнес-схема. Ви знаєте, для людей е дуже часто люблять цей закон окреслювати як легалізацію рейдерства. От для того, щоб не лякати українських громадян, може пояснити, е кому він, е скажімо так, проти кого направлений цей закон, якщо так можна виразитися, і чи загрожує щось звичайним українцям? Ну, це... угрожает обычным украинцам, потому что изначально этот закон был именным, и все равно там есть судебная процедура в нем. То есть такая неправда, что там без суда и следствия, угу. там есть процедура определенная, когда человек должен прийти в суд, сказать, что это, это мое, если он не является в суд, а мы прекрасно понимаем, что там господин Янукович, если будут проходить процедуру спецконфискации, он не придет в суд и не скажет, что это мое, потому что он не видит на территории Украины ну, по денежным активам, я имею в виду. то есть, как бы, если человек честный, и все у него нормально, и, и не какая история, он просто приходит, заявляет, что это моя собственность официальная, и, и все. Но, опять же, я сторонник того, чтобы вернуть туда фамилии. для того, чтобы его доработать, его нужно внести в его нужно внести на площадку парламента. Ну, потому что когда мы, как я уже говорил в начале беседы, слышим э, претензии от них, этих, этих же, э, людей, что как это так, там есть фамилии, uh -huh. а потом э, претензии о том, что там нету фамилий, когда мы по их по их, их убираем, ну, это странно. Конечно, я э, сторонник именного закона, чтобы точно не давать никакого шанса э, никому каким-то образом злобным. Пане Сергію, ну, того, щоб... пророкуєте да. якось. Я не знаю, сьогоднішнє засідання і питання цього е, закону на нинішньому засіданні. От як думаєте, повернеться ситуація? Ну, чесно говоря, я поки не оптимістичним. Отак, да. будемо будем, будем спостерігати будем... за вашою роботою в прямому ефірі. Дуже Дякую. дякуємо за коментар. Я нагадаю, що це був Сергій Висоцький, народний депутат України.